Ах, Одесса, мама! Достойные сыны молдаванки собрались во дворе и громко о чем-то говорят. Спорят, ругаются, рождаются и умирают. Твои дети плачут и смеются, проворачивают невероятные гешефты и гордятся тобой. И ты, наша мама, такая же, как и раньше, любишь нас всех. Каждый выносит на общий стол свое блюдо, все навели марафет и звучит музыка, которую мы любим.